Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right. I said, Oh baby, I'll live alone this Saturday night. Ньовоє під криворізьких музикантів акторка, донька уславленого динамівця Олега Кузніцова Катерина. Вже чотири роки Українка будує кар'єру в Росії. Серед її головних досягнень легковажні образи офіціанки з серіалу Кухня та повії з комедії Швидше за кроликів. Але це літо акторка проводить в Одесі на зйомках російської мелодрами Анка з Молдаванки. Саме тут, без відриву від виробництва, зірка відсвяткувала і власний день народження. Катю, так сталося, що ти опинилася на батьків. Батьківщині на свій день народження тебе з цим вітаю, вітаю з днем народження! Дякую, дуже приємно. Завдяки зйомкам. Хоча і у російському кіні, ти опинилася на батьківщині в Україні на зйомках в Одесі. Як відсвяткували день народження? Ко мені приїхали мої батьки з Києва. Чому я не сказана рада. Вони Ані мені місірожки. Я на самом деле и хотела, и ну, я не думала, что они подарят, просто я как-то однажды показала, что мне хотелось бы, и мама мне вручила этот подарок. Но для меня это все не важно, главное, что они были рядом, и я нашла очень хорошее место у моря, и мы отметили в таком семейном кругу, а вот, я пригласила пару людей, с которыми я познакомилась здесь, в Одессе, и, собственно, мы отметили мое 28-летие. Как витала снимальна группа? Потому что тут ты на съемках, на съемках сериалу. Ну как, подарили цветы, подарили книжку «Сонька, золотая ручка», потому что там схожие образы у нас. Я там параллельно пыталась как-то сделать так, чтобы мы отметили мое мероприятие, поэтому все было здорово. То есть мы совместили приятное с полезным. У нас там и танцы были по сюжету, поэтому мы и потанцевали, и полыбивали, и то есть все здорово было. Че выходит на съемках в Одессе была ты хоть раз на море? Ну, на самом деле есть отсыпные, есть выходные, безусловные. Как только получается, я сразу бегу на море. Получается, да. И я уже отведала много вкусных ресторанов. Благо, что есть ребята из квартета ИИ, с которыми я поддерживаю отношения, которые мне говорят, вот сходи сюда, сходи сюда. И я как бы... Я в теме, скажем так. А Чепитапку колышний человек. Потому что вы нового разума, нового нашу интервью. Ты разбела, что ты разлучилась, что шлюп не тревобдомко. Всегда, во всех обстоятельствах, даже сам... Каких-то нехороших нужно оставаться в правильных дипломатических взаимоотношениях. Мне кажется, что у меня это получилось сделать. Поэтому я получила поздравления, мне было приятно и все хорошо.